Самая частая проблема, с которыми человек придет к врачу, будет болезнь легких в 2026 году. Есть такой прогноз. Как создать рецепт мантр на любое заболевание? Заболевание легких. Как пример. Вам пришел человек или у вас такая проблема. Есть открывающая мантра, создающая поле. То есть не просто человек там кашляет и думает о работе. Это не поле. Чтобы появилось поле, нужно, чтобы он внимание посмотрел на себя, увидел объем этой болезни, цвет ее, форму, расположение. И тогда в это вы первую цифру называете номер 3. Карана. В это вы с ним или вы сами проговариваете 9 раз слово номер 3. Первая мантра. Вторая мантра. Это относится к легким, 4-му центру, поэтому проговаривайте в нее 4-ю мантру Амрила. Тоже 9 раз. Соответственно, вы занимаетесь исцелением, поэтому проговариваете мантру номер 17 9 раз. Таким образом, получаем рецепт для исцеления болезни легких. Карана, Амрила, Яшана. Если вы промедитируете, сядете, успокоитесь, увидите внутри себя вот свою болезнь, проговаривайте сначала 9 раз Карана, потом 9 раз Амрила, потом 9 раз Яшана. Очень может быть, что организм встряхнется и скажет: мы лечим легкие, ну давай. Возможно, вам захочется пить, пересохнет во рту. И это хорошо и правильно, потому что началась утилизация каких-то негативных шлаков, которые осложняли течение процессов. Вы можете каким-то образом помочь себе, например, там контрастным душем или просто баней, или еще какими-то процедурами типа банки или горчичники. Это тоже будет здорово. Но ваш организм точно так же настроен, как у филиппинских хиллеров. У него поправились вот эти вот каналы, по которым течет энергия. Понимаете, от вашего звука. Только от вашего звука. Понятно?